Хай, вы на канале Марсакон. Сегодня мы играем с Люкером. Всем привет! Да, всем привет. И как раз, короче, как создается эпидемия коронавируса? Просто чихаем. Да. Почти. Апчи. Хей, Robloxians, my name. Все тоже новости идут? Какие? Let's get on Twitch. А как видео заряжается? Як у мене? Надо на людей Новый чихать. вирус. Это новый вирус. Какие объявляют новый вирус? Тебе показывают новости Breaking News. Нет. Я да. Потому что на российском увидишь. Кто-то вышел. Я уже много людей заразил. Я 6. Я только 4. Новости. Теперь у тебя пусть. Ну да. Новый вирус. Где эта игра? Интересные новости про коронавирус. Ну хоть это и не коронавирус. Типа коронавирус. Новости закончены. Пора заражать людей. Надо Майнкрафт. А, это игру. Я сразу двоих заразил. Блин, Чё? я тоже двоих заразил. Потратил просто 5 тонн на бухло какое-то. Какое? Бухло. Сколько оно стоит? 5. Это вон, аркаид. Видно, мне просто не повезло. Вот, сразу двоих. Ну и чё Ну там? чё, девочки? Ну ты там купи, посмотри. Неплохой Окей. дрон. Так, я уже Ну и чё я купил? плохо дрон. Нифига я туда так денег много потратил. О, я себя грейднул за 5. Зарешетившихся. Что-то. Грейднул. А как? Там в другом магазине. А, вот все, апгрейд. Я сейчас накоплю 20, пожалуй. На что? Там какой-то работник. Работник ко мне. Будет тебе помогать заражать людей? Но я не понял, что это такое. Все равно коплю. Там всего лишь 20 стоит. Чем мало. Ну, это еще и сложно. Так. Я одного заразил, но он не заразился. Нормально? У меня такое только что было. Мне еще сказать минус? Ну, Короче, минус этого режима, то есть ты через там 30 или минут чихаешь только. ну да. Вот, то есть нельзя просто нажимать, и ты сразу чихаешь. Ну да.
20. А 20 миллионов. Так, ладно. Я все равно все заражаю. Здоровую девку тебе в лицо плюну. И, короче, что я купил? Я что-то купил. Ну и что дай ты мне купил? молоко. Типа какой-то апгрейд. Какой-то типа апгрейда. Ну и что это за апгрейды? Заброс монет непонятно. Непонятный режим, короче. Ага. Еще так много лайков. А блин, опять зараженный, не заразившись. Видел, тут какой-то самолет улетает. Да. Может сесть на него? О, нет, Давай. я его к вам. Сейчас он прилетит. Ну да. Я тебе его весь мир заразил. А, я понял. Вот, короче, на базе. Его, видно, надо заразить. Ой, вот. Да, вот. А, мы типа с ним. Он О, тоже Марсель, заражает. привет, Марсель. Это круто. Так, пойду себе какой-нибудь апгрейд куплю. А, там за 35 какой-то апгрейд имеет. Ой. А, да ладно, я сейчас себе апгрейд, у меня 11 есть. О, вон мой нубасик. Я же 6 заразил. Вот, апгрейд за 10 какой-то купил. Ну-ка, теперь вирус другой. Какой-то. Наверное, по этому симулятору одну серию выпустят. Ну, скорее всего. Ну да. Потому что он какой-то непонятный. А, короче, я понял, что этот номер делает. Короче, если к нему подходит, то он чихает. Людей. Через 35 секунд у нас самолет. Надо поторопиться. 35? Но уже меньше. А у меня через 50 секунд. Сейчас. О, я же 11. Опять новости. Ё-моё. У меня нет. У меня новости. Ой, куда А, девка это пошла ты. сюда? Говорят, то, что я заразил больше 50 человек. А, вот оно что. Все теперь понятно. Так, новости закончили. Так, ладно, закончили, говоришь. Да, новости у меня. А у меня только Ой. одни новости были. А я не могу почему-то полететь никуда. Там денег стоит. Сколько? Несколько миллиардов, миллионов. Что ты врешь? Так, у меня самолет через уже летит. Мэт 706 море инфекция. 706 человек надо. Как? Блин, я уже сговариваюсь. Капец.
сразу 3 заразил. Да, сейчас 3. Я людей заражаю, они не заражают. У них видно хороший иммунитет. Ну да. И самое лучшее оружие против коронавируса это иммунитет. А, я пойду себе какую-то штуку за 35 пожалуй куплю. А сколько следующий нубик стоит? Нубик? Ну там 400, ну можно второго купить за 40. Да, Накоплю-ка себе 40. да, что мне еще надо сделать? Так, я уже 50 заразил. 50, а я 68. Так. Сколько уже ролик идет? 12. Может, пора уже заканчивать? Ну, не знаю. Ну да, по идее пора. Ну да, сейчас я еще заражу 3. Куплю себе нубика за 40. А я пойду качаться. Мышцы качать, сам понимаешь. Все, иду покупаю нубика. Я теперь какой-то бегинер. И ты тоже. Нубик за 40. А что он делает? Так, а у меня просто стоят. У меня тоже. Так, ладно. Инфекцию надо. За 35. Я же 12. Я уже купила, она там просто ничего не дает. Так, ладно, прокачаю себе. Давай заканчиваем. Друзья, с вами был Марсоход и Люкер. Подписывайтесь на наш канал. Вот. Ставьте лайки, пишите комменты. И всем адьос, аминь.